явилась первой. Надо было опоздаться. Где-нибудь в сторонке встать. Что поделать? Сдали нервы. Шла как будто на экзамен. С пятницы считала дни. Как же встреча под часами? Под часами. Вот они. А его на месте нет. Как ни кстати, нервы сдали. Но еще бы на свидание не была я столько лет. Даже страшно подсчитать. Ну что ж, я рада или не рада. Там увидим только надо. Надо было опоздать. Дура. Сделала прическу. Влезла в новое пальто. Торопилась так, девчонка, прибежала. Дальше. Что? Ромео моего пока что незаметно. Что ж, подождем его, я очень современна. Порой берет тоска. Ведь нужно быть, к примеру, кокетливой. Слегка. И неприступной. В меру. Все успеваешь ты. Казаться беззаботной и покупать цветы себе, идя с работы. Самой себе стирать, себе готовить ужин, квартиру убирать с усердием ненужным. Подруге позвонить замужней и счастливой, и очень мудрой слыть, быть очень терпеливой. Выслушивать слова и повторять, не споря. Конечно, ты права, мужья, сплошное горе. И трубку положить. Спокойно и устало, и зубы стиснув, жить. Во что бы то ни стало. И маяться одной, забытой как растение, и ждать очередной проклятый день рождения. И в зеркало смотреть, и все морщины видеть, и вновь себя жалеть, а чаще ненавидеть. Нести свою печаль, играть с судьбою в прятки и плакать по ночам, по утрам. Быть в порядке. Являться в институт и злиться без причины. Ну, вот они идут по улице, мужчины. Красавцы на подбор с достоинством, с писивом, самодовольный пол, считающийся сильным, но равнодушными. И как же вы противны. Изнеженные львы, потасканные тигры, глядящие людьми, стоящие телом. Да где он, черт возьми? И в самом деле, где он? Но приди же, любимый, приди. Одиноко мне быть запрети. Приходи, прошу, приходи, за собой меня поведи. Стрелки глупые, торопя, не придумывая ничего, я уже простила тебя, повелитель своего. Все обычно в моей судьбе, я мечтаю совсем не вдруг быть распятую на кресте осторожных и сильных рук. Чтобы стало нам горячо, а потом еще горячее. И уткнуться в твое плечо, и проснуться на этом плече. Вот видишь, тебя и любимым назвать я успела. Не надо бы сразу, ведь лучше, когда постепенно. Ведь лучше потом, лучше после. Любимый, послушай, лучше. Но где я найду это самое лучшее? А если бы знал ты, любимый, как страшно и дико давать о себе объявление в газету. Блондинка, вполне симпатичная, добрая, среднего роста, ее интересы, домашний уют и природа, имеет профессию, ищет надежного друга. А если бы знал ты, как все это пошло и трудно. Порой в темноте рассуждаю я очень спокойно. Пройдет одиночество это, наступит другое. Настанет пора, и закружатся листья из меди. В окошко мое постучит одиночество смерти. Нет, я не пугаюсь. Я знаю, что время жестоко.
Я все понимаю, все принимаю, только тому одиночеству я не желаю сдаваться. Хочу быть любимой, живою хочу оставаться. Смеюсь над другими и радуюсь дням и рассветам, и делаю глупости, и не жалею об этом. Дышу и надеюсь. Ой, Господи, как это больно. Ты видишь, любимый, я вот она вся пред тобой. Слова мне скажи. Ну, пожалуйста, нет больше мочи. Чтоб только не молча, не молча, не молча слова мне скажи. Слова говори мне любые, какие захочешь. Чтоб только не молча слова говори мне. Без этого радость не в радости. Скажи, что со мной хорошо и что я тебе нравлюсь. Скажи, что ты любишь меня. Притворись на мгновение. Соври, что меня не забудешь. Соври. Я поверю. А может, просто плюнуть и уйти, пусть его терзают угрызения? Ну-ну, шути, родимая, шути. Нашла ты славный повод для веселья. Останусь, чтобы волю испытать. Еще немного подождем, помедлим. Ведь женщины давно привыкли ждать. Чего-чего, а это мы умеем. Черт с тобой, не приходи, вспоминать и то противно. Сгинь, исчезни, пропади. Я-то нюни распустила, не желаю подбирать со стола чужие крохи. Если вновь захочешь брать, ври уже другой дурехе. Ишь, нашелся эталон, я в гробу таких витала. Тоже мне Ален Делон поселкового масштаба. Бабник. Только и все. Трус. Теперь я точно знаю. Он решил, что на него я свободу променяю. Думал, баба влюблена? Что, не вышло? Ешьте сами. Ваши милости цена 3 копейки на базаре. Я везде таких найду. 10 штук. На каждый вечер. Не звони, не подойду.